Жетысусской области на трассе Ушарал-Достык сильные порывы ветра опрокинули две фуры. Водители не пострадали, автомобили подняты и продолжили свой маршрут. Сообщаем, что опрокидывание обеих автофур произошло на участке села 60-го километра по 120-й километр автодороги Ушарал-Достык в период ограничения движения для грузового и пассажирского транспорта. Оба водители установлены и живы-здоровы. Автомашины подняты и продолжили следовать по маршруту. В департаменте также сообщили, что на данном участке часто наблюдается сильный ветер. Участок опасен для грузового и пассажирского транспорта.